Какой мужчина стучит вам в дверь? Давайте посмотрим. Кто торопится, кто к вам идет, какой мужчина. По 3 карты. Да, какой король у нас выйдет первый, тот мужчина у вас уже перед дверью, да, на пороге, стучит, гремит, торопится к вам. Так, по 3 карты. По 3 карты. Какой король здесь у нас идет первый? Так, посмотрим. Так, ага. Так. Ищем, ага, пентакли. Ну, прекрасно, прекрасно. Ух ты, классные карты. Смотрите, это мужчина, ну, навряд ли новый, сразу вам скажу. То есть это мужчина, которого вы уже знаете. Да, вот шестерка, это карта, в общем-то, прошлого, отношений, которые уже не первый день. Возможно, вы с ним расставались, ругались, отъезд, уехал. Ну, неважно, что там было, но человек этот вам уже знаком. Да, пауза у вас сейчас в отношениях. Он или не проявлялся, или не мог проявляться. Не обязательно пауза длительная. Возможно, ну, как бы там неделю назад вы с ним общались, и он сказал, да, там, что я там, извини, ну вот занят, там буду, не смогу там как бы увидеться, не смогу встретиться, но это временно. Или там, когда человек приболел, грубо говоря, вот эта карта тоже может об этом говорить. Вот, требовалось время отдохнуть, он не мог с вами встречаться. Но этот человек любит вас. Король Пентаклей, реалист, материалист. Может быть, знак Земли. По гороскопу, да, земного знака, там Дев, может быть, Козерог, да, ну не обязательно Телец, да, ну не обязательно. В принципе, это мужчина умный, интересный, такой, вот знаете, для кого-то состоятельный, для кого-то человек, который много работает, трудоголик, стремится, карьера, бизнес, вот, и, скорее всего, его отсутствие, да, вот, было связано с его работой, возможно, да, или с его делами. Ну, у кого-то была ссора, но я думаю, что нет. Здесь больше его активная работа. Возможно, человек активно, ну, как бы перемещается. Что я имею в виду? То есть частые у него поездки, командировки, может быть, переезды, работа как на колесах. Вот эти карты могут об этом говорить, да, постоянно что-то меняется. Сегодня он тут, завтра там, то туда послали, поехал, да, в командировку отправили, то еще куда-то. Это иногда может быть мужчина, вообще моряк, да, который там работает вахтой, уходит в море. Вот. Но то есть однозначно здесь вот идет дорожка к вам, и он действительно появится у вас. Вот смотрите, какая карта замыкает расклад. Девушки, загадывайте. Рыцарь кубков. А здесь рыцарь кубков в этой колоде — это встреча, это свидание, это приглашение на свидание, это действительно приезд, это действительно, знаете, как бы с подарком. Вот, поэтому ждите короля Пентаклей. С подарком у вас на пороге, ну, будет письмо и будет свидание. И вот видите, здесь у нас туз кубков. Мужчина испытывает к вам чувства и силы, естественно, говорит о том, что как женщина вы ему и в прошлом, да, были интересны, и сейчас вы ему интересны, и в будущем вы тоже ему интересны. Вот так.